Пыльный сельский аукцион гудел, словно улей. Мужчины в потертых куртках переговаривались громкими голосами, кто-то смеялся, кто-то спорил о цене, а где-то вдали ржали лошади, чувствуя напряжение и запах чужих эмоций. 10-летний мальчик стоял у самого края толпы, слишком маленький, чтобы его сразу заметили, но слишком внимательный, чтобы пропустить хоть одну деталь. В его кармане лежали смятые купюры, все деньги, которые он копил почти год, помогал соседям, носил воду, подметал дворы. Он пришел сюда не ради забавы и не ради сильного жеребца, о котором мечтали другие мальчишки. Его взгляд искал совсем другое. В дальнем углу загона, почти скрытая тенью, стояла лошадь. Она была худой, будто ее силы утекли вместе с прошлыми зимами. Ребра проступали под тусклой шкурой, шея была опущена, а одна нога неуверенно касалась земли, словно причиняла боль. На ней висела грязная, давно не меняемая повязка. Люди проходили мимо, даже не замедляя шаг. Кто-то усмехался, кто-то бросал короткий взгляд и отворачивался, словно не желая видеть слабость. Мальчик же смотрел долго. В ее глазах он заметил не только усталость, но и что-то еще, тихую просьбу, которую слышат не ушами. Когда ведущий аукциона объявил следующий лот, его голос был равнодушным. Он говорил быстро, словно хотел поскорее избавиться от проблемы. «Старая кобыла, больная, без гарантий», — бросил он, и в толпе прокатился смешок. Стартовую цену назвали такой низкой, что она прозвучала почти как насмешка. Никто не поднял руку. Пауза затянулась. Мальчик почувствовал, как сердце стучит где-то в горле. В голове всплыли слова отца. «Иногда самое важное — это выбрать сердцем, даже если тебя не поймут». Он поднял руку. Сначала медленно, неуверенно, словно сам не верил в то, что делает. Люди вокруг обернулись. Кто-то нахмурился, кто-то рассмеялся. «Это шутка!» — крикнул кто-то из задних рядов. Ведущий прищурился, заметив ребенка, и усмехнулся. «Ты уверен, парень?» — спросил он, не скрывая иронии. Мальчик кивнул. Его ладонь дрожала, но он не опустил руку. В этот момент кобыла подняла голову и посмотрела прямо на него, будто поняла, что происходит. Их взгляды встретились на короткое мгновение, и мальчику показалось, что вокруг стало тише. Молоток ударил по столу. Глухой звук разрезал шум, как нож. Сделка была завершена. Кобыла официально стала его. Взрослые заговорили громче, обсуждая глупого ребенка и выброшенные деньги. Кто-то качал головой, кто-то шептал, что родители не должны были позволять. Но мальчик почти ничего не слышал. Он чувствовал странную смесь страха и радости, словно сделал шаг в неизвестность, но знал, что иначе поступить не мог. Когда его подвели к лошади, она нервно переступала ногами. Мальчик осторожно протянул руку, позволяя ей обнюхать его ладонь. Она вздохнула, тихо, глубоко, и позволила себя погладить. Ее шерсть была жесткой и холодной, но под пальцами ощущалось тепло живого существа. В этот момент он понял, назад пути нет. Он не знал, как будет лечить ее, хватит ли сил и знаний, что скажут взрослые. Он знал лишь одно — он не оставит ее. Поводок оказался тяжелее, чем он ожидал. Каждый шаг давался кобыле с трудом, и мальчик подстраивался под ее медленный ритм. Они выходили с аукциона под взглядами десятков людей, и каждый из этих взглядов словно проверял его на прочность. Но он шел прямо, крепко сжимая веревку, чувствуя, как между ним и больной лошадью рождается невидимая связь. Именно с этого шуга начиналась история, в которую тогда еще никто не верил. Дорога домой тянулась дольше, чем он ожидал. Не потому, что она была далекой, а потому, что каждый шаг кобылы требовал терпения. Мальчик шел рядом, иногда чуть впереди, иногда позади, внимательно следя за тем, как она ставит больную ногу. Он не торопил ее, не тянул поводок, а наоборот, останавливался, когда чувствовал, что ей тяжело. Солнце клонилось к закату, окрашивая пыльную дорогу в мягкий золотой цвет, и этот цвет будто укрывал их обоих от чужих взглядов. Но взгляды все равно были.
Люди выходили к воротам, провожали их молчанием или тихими словами, в которых смешивались жалость и сомнение. У дома мальчика их встретила мать. Она замерла на пороге, увидев худую лошадь, и несколько секунд просто смотрела, словно пыталась понять, что перед ней ошибка или судьба. Мальчик заговорил первым, сбивчиво, торопливо, объясняя, почему не смог пройти мимо, почему потратил все деньги, почему верит, что кобыла может выжить. Мать слушала молча. В ее глазах мелькнула тревога, затем усталость, а потом тихое принятие. Она лишь вздохнула и сказала: «Если ты взял за нее ответственность, значит, будем стараться вместе». Старый сарай на краю двора стал временным убежищем для кобылы. Там пахло сеном, деревом и прошлогодним холодом. Мальчик постелил свежую солому, принес ведро воды и долго стоял рядом, наблюдая, как она осторожно пьет, делая короткие глотки. Он заметил, что она ест плохо, будто не доверяет еде так же, как когда-то перестала доверять людям. Тогда он сел рядом, взял яблоко, откусил кусочек и протянул остальное ей. Она медлила, но потом приняла угощение. Этот маленький жест стал для него победой. Вечером пришли соседи. Кто-то открыто говорил, что лошадь не доживет до зимы, кто-то советовал продать ее на мясо, пока еще можно вернуть хоть часть денег. Эти слова резали слух, но мальчик молчал. Он слушал дыхание кобылы, считал его ровность, словно это было важнее любых разговоров. Когда все ушли, он остался с ней один. В сарае стало тихо, и только ветер шевелил доски, словно нашептывая что-то свое. Первые ночи были самыми трудными. Кобыла беспокойно двигалась, иногда тихо стонала, и мальчик просыпался от каждого звука. Он приносил воду, поправлял повязку, гладил ее по шее, говоря спокойные слова, которые слышал когда-то от отца. Он не знал, помогают ли они, но чувствовал, что молчать нельзя. В эти часы страх подбирался ближе всего. Страх, что утром он найдет ее неподвижной. Страх, что все окажется напрасным. Но вместе со страхом жила упрямая надежда. Через несколько дней они нашли ветеринара. Пожилой мужчина внимательно осмотрел лошадь, долго молчал, потом сказал честно: болезнь запущена, нога заживает плохо, шансы невелики. Он выписал лекарства, показал, как правильно обрабатывать рану, и, уходя, добавил: иногда забота делает больше, чем лекарство. Но чудес я не обещаю. Эти слова застряли в голове мальчика, как заноза. Он повторял их снова и снова, когда было тяжело. Дни превратились в рутину. Утро начиналось с чистки стойла, затем кормление, обработка раны, короткая прогулка во дворе. Мальчик разговаривал с кобылой обо всем: о школе, о своих страхах, о мечтах. Он читал ей вслух учебники и старые книги, будто слова могли стать мостом между болью и жизнью. Постепенно он начал замечать мелочи. Она стала есть чуть больше, дыхание стало спокойнее, а взгляд внимательнее. Это были крошечные изменения, почти незаметные, но для него они значили все. Каждый вечер, закрывая дверь сарая, он оглядывался, словно прощаясь до утра. Он не знал, чем закончится эта история, но знал точно, он уже изменился. Ответственность перестала быть просто словом. Она стала дыханием больной лошади рядом с ним, тишиной ночи и его собственным обещанием не сдаваться. Весна пришла незаметно, будто не решалась нарушить хрупкое равновесие, которое установилось между мальчиком и лошадью. Снег сошел тихо, земля размякла, а в воздухе появился запах новой жизни. Мальчик заметил перемены раньше других. В одно утро кобыла вышла из сарая без привычной паузы у порога, уверенно опираясь на больную ногу. Это было почти незаметно, всего лишь один шаг без колебаний, но у мальчика перехватило дыхание. Он остановился, боясь спугнуть момент, и только улыбнулся, словно увидел настоящее чудо. С каждым днем она становилась сильнее. Ее шерсть начала блестеть, ребра перестали так резко проступать, а в движениях появилась осторожная уверенность. Мальчик не торопил события. Он помнил слова ветеринара и знал, что слишком резкий шаг может все разрушить. Они гуляли по двору медленно, иногда просто стояли под солнцем, слушая птиц. В такие минуты он чувствовал,
как между ними существует особая тишина, не пустая, а наполненная доверием. Лошадь больше не вздрагивала от его прикосновений и сама тянулась к нему, мягко касаясь морды плеча. Однажды утром, когда двор был еще пуст, кобыла неожиданно перешла с шуга на легкую рысь. Это произошло так естественно, что мальчик сначала не понял, что случилось. Он побежал рядом, смеясь и плача одновременно, чувствуя, как внутри поднимается волна радости, от которой трудно дышать. В тот день он впервые позволил себе поверить, что она действительно выжила. Не просто дожила до весны, а вернулась к жизни. Слухи разошлись быстро. Соседи, которые раньше качали головами, теперь останавливались у забора и смотрели молча. Кто-то спрашивал, как ему это удалось, кто-то говорил, что всегда верил в него, хотя мальчик помнил совсем другие слова. Он не спорил и не доказывал ничего. Для него было достаточно того, что кобыла стояла рядом, теплая и живая. Иногда ему казалось, что она понимает больше, чем может выразить, и отвечает ему своим спокойным присутствием. В начале лета они снова поехали на тот самый аукцион. Не для продажи и не ради денег. Мальчик просто хотел показать, что бывает иначе. Когда они вошли на территорию, шум показался знакомым, но теперь он звучал по-другому. Люди оборачивались, пытаясь вспомнить, откуда знают эту лошадь. Кто-то узнал и замер, не веря глазам. Перед ними стояла сильная, красивая кобыла с гордо поднятой головой. В ней не осталось следов той тени, что когда-то пряталась в углу загона. Кто-то подошел ближе, предложил цену, назвал сумму, от которой у взрослого закружилась бы голова. Мальчик вежливо покачал головой. Деньги больше не имели значения. Он понял это еще тогда, в холодные ночи, когда сидел рядом с ней, боясь потерять. Для него эта лошадь стала доказательством того, что забота и терпение способны изменить судьбу, даже если все вокруг говорят обратное. Когда они уходили, кобыла вдруг встала на дыбы, словно почувствовала взгляды. Толпа замолчала. В этом движении не было страха, только сила и радость. Мальчик подошел ближе, положил руку ей на шею и тихо прошептал: «Мы справились». Его голос дрогнул, но слова были уверенными. Он знал, что говорит правду. По дороге домой он думал о том, как странно все сложилось. Он пришел на аукцион с детской наивностью и маленькой суммой денег, а ушел с чем-то гораздо большим. Он понял, что сострадание – это не слабость, а смелость идти против общего мнения. Что вера – это действие, а не ожидание чуда. Лошадь шла рядом, ровно и спокойно, и каждый ее шаг был напоминанием о пройденном пути. В тот вечер он долго сидел во дворе, наблюдая, как солнце садится за горизонт. Кобыла паслась неподалеку, время от времени поднимая голову, чтобы убедиться, что он рядом. И в этот момент стало ясно, чудо произошло не только с ней. Оно произошло с мальчиком, который однажды осмелился поднять руку, когда весь мир отворачивался.